В 1932 году в Австралии произошла самая странная война в истории. Эму-война. Да, вы не ослышались. Солдаты с пулеметами против огромных птиц эму. Эму уничтожали урожай, и правительство решило объявить им войну. Но все пошло не по плану. Птицы были быстрыми, умными и просто разбежались по полям. Солдаты тратили сотни патронов, но почти никого не могли попасть. В итоге армия позорно проиграла птицам. И эту войну до сих пор называют самой нелепой в мировой истории.